Вітаю, шановне Прикарпаття, вітаю всіх наших телеглядачів, а також радіослухачів, хто сьогодні дивиться нашу телепередачу. І хочу сказати, що надзвичайно багато цікавих тем є зараз у нашому суспільстві, які розглядаються. Але тема, яку сьогодні ми будемо обговорювати в нашій студії, є найважливішою. Це тема держава, і ми, питання еліти і її роль в державному будівництві. Людина і суспільство. І таке питання надзвичайно важливе, яке у всі віки було важливим, що кадри вирішують все. Зараз, коли вирішується задача цивілізаційного вибору нашої країни, ця задача особливо є актуальною в даний момент і на даному часі. Тому ми сьогодні запросили до нас у студії цікавих людей, які напередодні нашої телепередачі проводили надзвичайно цікаву конференцію. Підтвердженням цієї актуальності і розуміння важливих цих питань суспільства є також саме ця конференція, яка має назву Галицьке боярство, шляхта на тлі історії України, світу, 19-20 століття. Вона мала місце в нас в Івано-Франківську. І сьогодні я радо хочу привітати всіх тих людей, які брали активну участь у цій конференції. А саме це Геник Любов Ярославіна, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри релі... релігіознавства, теології і культури, державного вищого. Навчального закладу Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, місто Івано-Франківськ. Вітаю вас, Дякую. пані Любов. Дякую. Олександр Малюта, доктор філософських наук, системолог, активний громадський діяч, президент Міжнародного союзу «Зоряний Шлях, місто Київ. Вітаю, пане Олександре. Андрій Каралаш, президент центру громадських ініціатив Зоря Карпатії, місто Івано-Франківськ. Вітаю, Добре. пане Андрію. Олександр Миколайович Міхальов, президент Чернігівського центру громадського об'єднання Совість. Вітаю вас. Маргарита Запорожець, благодійний фонд Русь, Донецька область. Вітаю. Віктор Олександров, президент Центру громадських ініціатив Восьме Небо, місто Житомир. Ще саме цікаво, що тут представлена практично вся наша Країна, тобто це і південь, і схід і захід і, і, і північ. Отож, вітаю вас у нашій телепередачі. І перш ніж ми почнемо нашу бесіду, Олександр Миколаївич, будь ласка, декілька слів. Що, е, що привело саме всіх вас на Івано-Франківщину? Чому саме ця конференція проводилася на Івано-Франківській на, на Прикарпатті? І які завдання ви ставили перед собою, організувавши цю, е, цю конференцію? Ну, Тема, которая была затронута на конференции, самая актуальная сейчас и в Европе, и в мире, это действительно вопросы того прошлого, которое поможет построить будущее. И, как сейчас выясняется, и это было известно всегда, когда мы говорим о демократии, говорим о равенстве, очень часто на практике это переходит в некую уравниловку. А ведь все-таки общество должны вести передовые слои. Те люди, которые знают больше, знают лучше, на греческом это аристократия, власть лучших. И вот эта аристократия сейчас является необходимым материалом, из которого процессы государственного строительства, особенно будущего государства, и, и имеют основополагающее значение. Если у нас, и не только у нас, в любой стране не будет этого слоя, который, материала человеческого, который называется аристократия, заложить основы государственности, фундаменты, вот эти балки, на которых все будет держаться, невозможно. Это реальный строительный материал. И вот за 20 лет выяснения отношений, которые есть на нашей территории сейчас, когда мы обвиняем каждый регион в чем-то, вот пришли к пониманию того, что нужно искать уже не причины какие-то вот, обвиняющие друг друга, а искать способы, как сделать то, что нужно сделать, как решить задачу государственности. Почему это важно сейчас? Вот мы выбираем цивилизационный путь, куда идти. Но если мы не состоимся как таковые, куда мы пойдем? мы не пойдем никуда, будем просто пищей для других, более сильных, состоявшихся стран. И сложность момента состоит в том, что если, скажем, западные страны имели историческую традицию и не ломали ее, и поэтому накапливали этот потенциал и это понимание в течение сотен лет, то нам эту задачу нужно решить буквально уже сейчас, чуть ли не мгновенно. Ну что такое несколько лет? И ответ на этот вопрос нужно дать сейчас. Если мы этот ответ на этот вопрос дадим, хотя бы в первом приближении, то у наших детей появятся шансы жить на своей территории, иметь имя собственное и иметь будущее. Если мы ответы не дадим на эти вопросы, ничего не будет из того, что могло бы интересовать тех, кто живет здесь. Вы говорите, что это несколько лет. Я думаю, что это не несколько лет, это буквально несколько недель, дней по большому счету, я смотрю на историческую перспективу, заявить можно, что мы там, например, идем туда. Но будет видно, что мы никуда не идем уже в течение ближайших нескольких лет, потому что некому будет идти. Просто некому будет идти, как войску без хотя бы минимальных командиров. То есть цена этой стране, этим людям и этой земли, на которой мы живем, я очень низкой сейчас, потому что она не несет не большой ценности. Совершенно верно. Все, что есть по сути потенциально, это огромный потенциал и большая цена, но та реальность, в которой мы находимся, мы можем, как говорится, обесцениться сами. То есть мы и не осознаем, насколько мы ценны и да. насколько мы богато вартуем, а, а сейчас просто дальше да. его можем себе продать. Да. Мы стоим гораздо больше, чем многие даже имеют представление. Но чтобы это понимать... Нужно обладать свойствами, которые называются понятие достоинства, чести, самооценки, быть не в режиме холопа, который просит у кого-то что-то, дайте мне, тогда я что-то сделаю, а быть самодостаточным. Когда ты понимаешь себе цену, когда ты выходишь в режим самодостаточный, видишь, боже, у меня же все есть, мне ничего не нужно, по большому счету. А задача ставилась такая, увидим наше великое прошлое, а здесь достаточно людей и книг, написанных этими людьми, вот в этом регионе, которые говорят о том, что здесь был очень богатый потенциал, туда идут. Это очень серьезное прошлое, гораздо более емкое, чем Европа старая, и гораздо более емкое, чем то, что называют Киевской Русью. Мы сейчас не будем выяснять, кто старше, там не старше, но важно, имея этот потенциал, значит, есть шанс. Раз есть потенциал, есть шанс. Вот это как раз показала конференция. Пани Любов, прошу, декликослию. Взагалее, метою конференции было и Чи була взагалі в Україні політична еліта? І що собою представляє українська політична еліта? Мала вона місце, які були її цінності, які були її ідеали? Що з того минулого, яке ми мали, ми можемо взяти сьогодні для сучасної політичної еліти, на які орієнтири мала би орієнтуватися наша політична еліта, українська? І з чим ми можемо йти, якщо ми хочемо йти в Європу, з чим ми можемо йти в Європу? Що ми можемо Європі представити як окрема країна, яка має свої тисячолітні традиції, свої цінності, свої ідеали? Чи всі ідеали, які є в Європі, нам е, треба приймати безмовно, чи може сказати, що з чимось ми погоджуємося, з чимось ми не погоджуємося. І оскільки там була річниця відзначення першої згадки про село Березів, яке має тисячолітню історію, і були два ювілеї вихідців з цього села: це 110-та річниця Івана Кузича Березовського, який опинився в діаспорі і написав ряд праць, які навіть не зовсім відомі українським вченим, а також 70-річчя від дня народження директора школи, який багато зробив для цієї школи, і для не тільки для цієї школи, а й для, всього, для всієї території, яка гуртувалася навколо цієї школи. Ми називаємо це умовно Березівський кущ, так, бо тут така невеличка територія. І власне через це, що відбувалися ці ювілеї. Ми вирішили провести цю конференцію не тільки в Івано-Франківську, а поїхати туди, під самі Карпатські гори, побачити, що думають, як живуть ті люди, які в них цінності, які в них ідеали, які вони мають етнографічні традиції, і чим ми можемо похвалитися у Європі? Адже частина населення, яке представляє взагалі все Прикарпаття, це або на всю Галичину, це. Нащадки білих хорватів, які колись жили на цій території. І все це ми якраз постаралися не, не повністю відповісти на всі питання, ми поставили тільки проблему. Це початок великої науково-дослідної роботи. Яку мені як вихід, як, скажімо, людині, яка вийшла з цього населеного пункту, з з, з, з Нижньоберезівського, з Нижньоберезівської і середньоберезівської шкіл, щось зробити для цього регіону, щоб ми могли ну, не шукати заробітків по інших країнах, щоб ми могли працювати тут, представляти свій край, зберегти свій край. І сказати, що так, є такі люди, які живуть, зберігають тисячолітні традиції. І ми ці традиції можемо показати не тільки всій Україні, а й всьому світу. Дякую, пані Любов. Саме про ці цінності людей, які живуть у нас на, на Прикарпатті. Ми поговоримо згодом. А зараз я хотів би надати слово пану Віктору, Це центр громадських ініціатив Восьме небо, місто Житомир. Ви приїхали із Житомира до нас. тобто… С какими думками, то есть, какие основные мотивы вашего приезда на Прикорпаття? Будь ласки, дай Ну, в первую очередь, я хотел бы поделиться впечатлениями. Пару слов сказать. Очень приятно, удивлен радушием тем, которым встретили нас здесь. И очень благодарен Любови ярославне за эту инициативу. Потому что вопрос, который ставится, он на самом деле очень важный сегодня и этим вопросом мы занимаемся и у себя на нашей родине, в городе Житомир. Это первое. Сегодня про Украину говорят и здесь у нас, и за рубежьем. много слышим, что это всадник без головы. Вот уже несколько десятков лет и это очень прискорбно немножко слышать, вот, так как мы молодые и нам жить в этой стране и хочется все-таки сделать возможное, чтобы эту ситуацию изменить. Действительно, что мы сегодня поставим вопрос о важности создания элиты. Элита ⁇ это мозг. Так же, как у человека, есть мозг, так же и в стране должен быть мозг, который принимает решения, который задает направление, и, собственно, уже от этого и дальше все отталкиваются. Поэтому... Задача, которая сегодня ставится, вообще определение необходимости, роль элиты, она очень важная и она фундаментальная, и она, скажем так, ну, возможно, это то, с чего и в этом регионе начнется развитие вот этой вот новой элиты, которая задаст направление в будущее, сделает толчок в будущее. Вот. А что касается нашего города, то у нас есть тоже Яркие представители, ну, я сейчас о прошлом буду говорить, элиты, и элита также есть и в науке, элита также есть и в других сферах деятельности. Например, родом из нашего города Сергей Павлович Королев, вот это его родина, и это человек, который известный человек, о нем много не надо говорить, но это человек, представляющий элиту самоотверженный э, деятель э, в сфере космонавтики. И вот таких вот людей, к сожалению, сегодня э, не хватает э, в сфере государственного строительства. Вот. Мы, в свою очередь, э, и эту тематику развиваем. У нас есть уникальный музей, э, куда мы всех приглашаем. Из этого региона и из других регионов приезжайте, посмотрите, там есть уникальные экспонаты, которых, возможно, никто никогда в жизни не видел. Вот. И, возможно, вот таким вот образом мы начнем налаживать контакты, и рано или поздно этот вопрос мы решим все-таки положительно и сумеем даже договориться с друг с другом вот на уровне этих вот процессов, которые сегодня происходят. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що саме в нашій студії зараз є представники громадських організацій. Пані Маргарито, ви представляєте Донецьку область. Скажіть, будь ласка, які настрої от, щодо е, таких, от, навіть і цих цивілізаційних е, рішень, які зараз стоять на, на, е, на устах у всіх, тобто куди йти в Європу, в Митний Союз, в Росію, тобто з ким об'єднуватись, які настрої саме у вас е, на Донеччині, в вашій рідні, на вашій рідній землі? Первое, что хотелось бы сказать, что для нас, для всех сегодня очень важно руководствоваться не эмоциями, а руководствоваться именно вот этим местом, головой. И действительно, те вопросы, которые поднимаются сейчас в подготовке элиты, интеллектуальной элиты, которая будет способна принимать стратегические решения, очень важен. И этим нужно заниматься у нас в стране в первую очередь. То есть не шукать какие-то дороги в ту или иную сторону, а, наверное, самореализовываться тут на месте и уже только после самореализации думать, куда, куда эти страны. Так? Совершенно верно. Совершенно верно. У нас очень большой потенциал, человеческий потенциал, очень хороший. И нужно научиться делать из этих людей Людей способних управляти страною, тобто, це основна ідея, яка привела вас на, на конференцію сюди на Івано-Франківщину, так? Тобто, ну я так розумію, що ну, ну, не багато людей мають можливість попасти на такі конференції, але е, що саме вас спонукало приїхати сюди на, цю, на проведення цієї конференції? Очень хотілося э, узнать, що в західних регіонах країни. для себе відкриття зробила, що люди здесь. добрые, теплые, отзывчивые, они одинаковы, что на востоке страны, что на западе. И нам нужно объединяться. В первую очередь нужно объединяться. Нужно готовить тех людей, которые способны трезво понимать ситуацию и принимать соответствующие действия для того, чтобы страну вывести из той ситуации, в которой она сегодня находится нужно строить государство. И выделение элиты из общей массы общества – это стратегически важно. Это задача интеллектуализации общества. Об этом было сказано и в Рио в 1990, 1992 году. Об этом и Рио плюс 15, и Рио плюс 20 говорилось. Но говорить сегодня мало, нужно делать. И на сегодняшний день существует школа «Новый универсум», которая занимается именно подготовкой этой элиты, занимается интеллектом. В Донецке в 2011 году на международном саммите инвестиционном было заявлено о том, что город Краматорск выбирает своим брендом Краматорск интеллектуальный. То есть они взяли курс, они задали направление. И в этом направлении ведется работа. Работает на постоянной основе школа философская «Новый универсум», которая как раз и готовит тех людей, способных мыслить иначе, менять стандарт мышления, то, о чем говорилось в Рио. Сегодня в нашей студии я хочу представить гостя Черниговской области, это Олексей Михайлов, Спилка громадских объединений «Совесть». Пане Олексію, у вас громадська організація має надзвичайно чудову назву, совість, якої зазвичай не вистачає багатьом і чиновникам і великій кількість людей, які щось роблять, що створюють в, в цій нашій країні. Тобто, що призвело, привело вас на, на цю конференцію коротенько. Ну, говоря об обаліті, як об елементі, господарство образуюсь. Е, необхідно сказати, том, що, звісно, ж, ці люди. должны обладать некими свойствами, определенными свойствами. Это как совокупность неких высших свойств человека, которые дают право им называть себя той аристократией, которая, в общем-то, регулирует взаимоотношения в социальной системе. Вот. Занимаясь этим проблемами уже давно, тем более находясь в таком регионе, очень, регион очень интеллектуальный, интеллектуальным тем, что там есть когда-то в, в советские времена воспитывалась элита. Это есть летное училище было, бывшее летное училище. Вот. И занявшись, в общем-то не занявшись, а сначала осознал проблему, то, которая существует у нас, пришли к тому, что мы поняли, что проблема очень серьезная, это именно воспитание новой элиты, но так как эта элита должна э иметь некоторые свойства, это честь, достоинство, совесть. Вот пришла такая идея создать такое общественное объединение под названием «Совесть». То есть общественное это и объединение консолидирует в своих стенах этих людей, которые проповедуют, скажем так, такие вот свойства. А кто и... входит в ваше громадское объединение? А это оно... великая с людей? Какие в мы Конечно. В, в общем-то, получилось это так полустихийно, когда эти люди, которых когда-то красиво, опосредованно уволили, выбросили, вот начали задумываться над теми процессами, которые происходили. Естественно, для того, чтобы понять, нужно было пройти некую определенную э, школу. Школа вот Маргарита уже говорила об этом, как он называется. Это некая философская школа, которая формирует новые мировоззренческие установки. И вот после этого, делав анализ, эта же элита бывшая сделает анализ, пришли к вот такому выводу для того, чтобы строить новые какие-то социальные системы, новые государства, нужно обязательно сформировать этот государственный слой, вот, который задает тон в обществе, задает мировоззренческие установки, и, естественно, должно обладать этими свойствами, такими как честь, совесть, достоинство. Когда-то, если вы помните, вообще бытует такое мнение, и сейчас, если профессионализм, что это присуще к некому слою, офицерскому слою. Но если разобраться, кто такие офицеры, и если покопаться даже в зарубежных источниках, офис, есть слово «офис» в английском словаре, офис — это государственное место. Это не так, как сейчас трактуется просто вот офис любого Учреждения, организации. Офис имеется в виду, они такие говорят об этом, что это есть государственное место. То есть государственное место и офицер, государственный человек. Он не бывает бывшим. Вот тут от рождения, если у него есть эти свойства, посредством воспитания, получает некие определенные мировоззренческие установки высокого уровня. Вот. Они консолидируют общество вот, и культивируют эти свойства у всех членов социальной системы. Вот. Поэтому нам нужно воспитывать новых офицеров, новых государственных деятелей. И это мероприятие, куда мы приехали, было вчера приятно смотреть, что в общем-то, к этому региону у нас такое пристальное внимание, находясь там на востоке и на севере, вот, в силу определенной специфики средств массовой информации, конечно, было приятно и интересно приехать, и приятно это увидеть, что здесь, на этом месте, задается этот процесс. То есть ставятся вопросы. Если эти вопросы уже ставятся, значит, есть люди, которые об этом думают. И способны, значит, ну, вооружившись, естественно, элиту нужно готовить, ее нужно формировать, вот, чтобы она была впереди всего общества. Ось такі задачі стоять, задачі дуже серйозні. Дякую, пане Олексій. Ну і біля мене сидить Андрій Каралаш, президент Центру громадських ініціатив «Зоря Карпатії. Тож, пане Андрію, я так думаю, що ви є з числа організаторів цього. цього цього дійства, яке відбулося в нас на на Івано-Франківщині. Будь ласка, декілька слів. Хто був присутній, кого запрошували? Дякую. Да, дійсно, останній рік наша організація веде конструктивний діалог з Прикарпатським університетом, з Гражданською організацією просвіту. Це і обмін досвідом, це і проведення мероприятий з по повищенням культури і спільної образованості населення. Почему? Потому что есть э, свое понимание, что задача интеллектуализации страны – это задача номер один. Э, есть слова нашего известного э, Тараса Львовича Шевченко – «Учитесь, братья мои, думайте, читайте». Не зря здесь акцент э, направлен на слове «учитесь и думайте». То есть это в первую очередь для того, чтобы что-то делать, необходимо научиться думать и принимать решения. Помимо своего понимания, есть еще опыт других стран. Если взять а, такую страну, как Япония, ну, это одна из самых ведущих стран в мире а, по экономике, по технологиям. А, но, тем не менее, я недавно обратил внимание, что в этой стране на государственном уровне была поставлена программа по а, интересации всей страны. А, к 2020 году, если не ошибаюсь, все граждане Японии должны иметь высшее образование. Их не даже простые рабочие, после выполнения работы идут на факультатив, повышать свой, э, свою специальность, получать новое образование, потому что это, видать, очень важно. Если сравнить э, сегодняшнюю позицию Японии и Украины на э, мировой арене, понятно, что на сегодняшний момент мы проигрываем. Если это важно для Японии, значит, это должно быть сверхважно и для нас. Поэтому, узнав о проведении столь серьезной научно-практической конференции, мы проявили ну, провели инициативу э, участвовать в организации и э, в помощи в проведении этой организации. Был приятно удивлен, э, было очень много мировых светил науки, это и археологи, это и шумерологи. То есть это не просто э, филологи, которые вычитали там, э, по-своему интерпретировали и дали новый вариант истории или как оно должно быть. Э, археологи это, как правило, ученые, которые базируются на фактах. Есть еще интересная аналогия. Львовский археолог Орост Корчинский, он выдал интересные факты. Оказывается, на протяжении 7-8 столетия нашей эры на территории Галичины была мощнейшая цивилизация, которая превышает по уровню развития даже Киевскую Русь. Это огромные государственные комплексы, которые занимают площадь 200 гектаров, это очень серьезно. Если э, древний Киев, э, столица Киевской Руси, занимал площадь 10 гектаров, то что такое 200 гектаров? То есть проводя аналогию с этими историческими фактами, археологическими, и э, то, что эта конференция получила начало и импульс именно здесь, есть понимание, что это начало очень большого дела. І ми готові це підтримати. Дякую. Шановні телеглядачі, Я хочу нагадати, що тема нашої розмови сьогодні у програмі Держава і ми питання еліти і її роль в державному будівництві, людина і суспільство, кадри, які вирішують все. Ці всі думки і більш деталізовано ми поговоримо з вами, і ви почуєте ці думки від наших гостей у другій частині нашої програми. А зараз я дякую за увагу, тобто не перемикайте нашого телеканалу. Дякую.